Храп по ночам. И что с этим делать? Храп по ночам – это сигнал печени. Капсула печени перерастянута, ишемия органа, нехватка питания, соответственно, кому-то помогут хорошо нутрицептическая коррекция, кому-то поможет висцеральный массаж живота, устранить ишемию органа, наладить туда поступление элементов нужных, которые есть в крови. В нашем организме есть все для исцеления. И кому-то поможет, кому-то поможет корректировка питания, или даже, можно сказать, не просто накормить орган, а исключить те продукты, которые будут влиять на неправильную работу органа. То есть капсула печени перерастянута, получается храп, либо связочную коррекцию провести нужно, на связках печень изменила свое положение, будет тоже храп.